Здравствуйте, детки. А что надо говорить, если с вами... Здравствуйте! А какой у вас праздник сейчас будет, а? Новый год. Новый год. А кто к вам на праздник придет? Дед Мороз. А еще кто? Снегурочка. Сразу пойдем. Всем давай. Вам дойдем. У вас сейчас будет утренник новогодний, да? Да. А кто вам подарки принесет? Дед Мороз. А Дед Мороз хороший? Да. А как вы будете Дедушку Мороза звать? Дед Мороз. Приходи к нам, да? Да. А мамы вам подарки подготовили? Да. Подготовили, да? Как тебя зовут, скажи? Никита. А тебя? Максим. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Сережа. Каждый скажет, да? А тебя как звать? Максим Клавдин. Максим, хорошо. И Женька. Женька, а вот эту красавицу как зовут? Ксюша. А тебя как Снегурочка зовут? Как тебя зовут? Вика. А тебя? Юля. Кто, Юленька, тебе сережки такие красивые подарил? Машка. Да. А мальчика как зовут этого маленького? Женька. Женька. А этого мальчика как? А он сам чего не говорит? Не умеет еще разговаривать. Нет, да? хорошо разговаривает. А тебя? Вика. А тебя, малыш, как зовут? Дима. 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 А что вы будете сейчас на утреннике делать? Стихотворение. А песни петь будете? Да. Да. Песни петь про елочку, да? Да. Так, стойте, подождите, сейчас я их поставлю. Вика, стой, пироди, стой, пироди. Максим, останови Женьку за руку. Да. Вот эту давай. Вот эту давай, Ватя. Никита. Thank you.
очень хорошо, весело сегодня. Потому что? Потому что к нам пришел праздник новогодний. Вика, ну, выходи. Ну, Вика. Здравствуй, елочка. На лаке жало, до тебя мы, елочка, песенку споем. Вперед уводи. Так. Ну и тебе еще раз расскажи, чтобы тебя стесняли. Здравствуй, здравствуй, елочка, на ладе жало, до тебя мы, елочка, песенку споем. А сейчас мы споем песенку, где к вам елочка пришла. Я висят. Молодец. Ну, как, ну,
Какая ты нога? Я серебряный на виду. Какая ты громадная, как весь мир с тобой. Так, молодец. Были бы у елочки ножки, побежала бы она по дорожке, пришла бы она вместе с нами, застучала бы она кружками. Завертели бы на елочке игрушки, разноцветные фонарики, хлопушки, потому что нынче ночью у ворот постучался гнездовый новый год. Новый молодой золотой. Молодой золотой бородой. Хорошо, молодец. С Новым годом! Здравствуй, Дедушка Мороз! Он из леса мимохода елку нам уже принес. На верхушке выше веток загорелась, как всегда, самым ярким, жарким светом пятик рыбая звезда. Новый год прошел по свету. Заглянул и к нам сюда. Так горишь, уши свет, опять скрылая звезда. Молодец. Хорошо веселились дружно. Отдохнуть теперь всем нужно. Идите, ребята, сюда. Идите все ко мне сюда. Вы тихонько посидите и на елку посмотрите. Мне теперь проведать нужно, все ли гости собрались. Вижу я снежинок, зайцев, а кого же все же нет? Дети? Снегурочки! Ну, такой, садись. Здравствуйте, дети! Здравствуйте! Вы узнали меня? Да! Снег белым бела, у меня зимой дела. Снегом поле застилаю, будет много урожая. Деду в царстве ледяном помогаю я во всем. Как хорошо, Снегурочка, что ты пришла к нам в гости. А где ж твой Дедушка Мороз? А сейчас ли он придет? Дети, давайте споем песни про Деда Мороза. Он непременно услышит и придет к нам. Ты много ходишь, Марина, спать, иди, поспать. Спешил. С Новым годом, с Новым годом! И Снегурочка, и я
Поздравляем вас, друзья! Попляшите тут немножко. Пусть быстрее пляшут ножки, на щеках горят румянцы. Я люблю такие танцы. В круг скорее все вставайте, хоровод свой начинайте. Thank you.
Золотой, игрушки, хлопушки, а ветряшки и обезьянки. Молодец, Максим. Вот тебе угощение. Еще кто? Я! Сережа. Были бы у елочки ножки, побежала бы она подала, заплясала бы она вместе с нами, застучала бы она каблучками. Завертелись бы на елочке игрушки, разноцветные фонарики, хлопушки, потому что нынче ночью у полога постучался эти веселые новые. Молодец, Сережа. А вы похлопали. Я! Я! Идем, Юля, расскажи. Никита расскажет, да? Ну, давай, Никита, рассказывай. Постоит рядом, девочка, постоит. Юля, идем тут, ну, становись, Никита. Я там очень хорошо и весело сегодня, потому что к нам пришел праздник новогодний. Молодец, Никита, вот тебе за это угощение. Похлопали все, Никита. Юлька. Какая ты народная, серебряная звезда, какая ты гаманная, как весело с тобой. Молодец, Юлька.
Есть сюрприз и у меня ради праздничного дня. Где же мои зайчата? Ах, вот они. К нашей елочке, ребята, собираются зайчата. Вот же елочки, мы подарим вас отдыхать, мы вас и дальше говорит, жил-был зайчик. Жил-был зайчик, длинные ушки, отморозил зайчик носик. На пушке отморозил хвостик, отморозил лап. И поехал где-то к ребятам в гости, там все бросил. Лисичками дают морковку на обед. И попляшут зайчики для нас. Волшебные иголочки. Бери. Ближе подходите, ребята. На по одной иголочке. Дима, есть у тебя? Вика, на. Держи крепко. Чем иголки? Максим. Не говорите, Женька, возьми волшебные иголочки. И становитесь иголочки вокруг елочки все. Дайте Жене волшебные иголочки. На. Дайте еще. Разрушу показать. Идемте. Раз, два, три, елочка подарки нам дари. Бросаем иголочки в елку. Вот, посмотрите. Сразу же подарки появились. А вот они здесь. Ходи вам на сюда, Дед Мороз подарки будет давать всем деткам. Да. Все просыпались иголочки. Да? Помоги мне, внученька. Большой мешок, еле донес Дедушка Мороз. Идемте-ка подарки. Спасибо за то, что вы сегодня плясали. Да. Пели песенки, играли в Дедушку Мороз. За это вам подарки. Держите. Потихонечку давайте. Так. Вот сколько много конфет. Жень, подержи. Сашу сдачу. Сашка, держи. Крепче не уронится. Все подарки получили. Да. А сейчас остановитесь, мы еще с вами песенку споем. Остановитесь вокруг елочки.
ребята, сейчас идем в группу. До свидания, ребята. До свидания.